во-первых, очень крутой тень, я сейчас секунду на фото. Теперь у меня только вот этот аккаунт. Очень старый. И сегодня мы просто полностью где-то. Да, один. Теперь меня будут называть Роутом. Теперь вы видите, какой я Олд. Мне почти. Нет, он да, ну теперь... Нет, мне Time to take out the rubbish.